Однокомнатная квартира в новом доме, город Александров, Владимирской области. 100 километров от МКАД по Ярославскому шоссе. Вот это вот большая комнатка. Здесь мы видим с вами расположен кондиционер. Коридор, входная металлическая дверь. Все чистенько, состояние, въезжай и живи. Совместный санузел. Все в плитке, натяжной потолок. И сама кухня. Особенность этого дома — собственное отопление. Установлен газовый котел на горячую воду и, собственно говоря, само отопление. И большая лоджия. Все также с ремонтом.